Кроме всего, здесь еще вот такое прекрасное удовольствие. Прекрасно работающий камин. Живой огонь. Тепло. Вообще. Очень мне это понравилось. Ради одного камина сюда стоило приехать. Как здорово. Вообще. Красота. Хороший домик. Ну, наш домик называется «Красная шапочка». Он стоит практически отдельно вообще на отшибе. Ну, сначала, когда хозяин мне сказал, что типа это прям привилегия. Я думаю, да какая тут привилегия? Все домики стоят далеко друг от друга. А сейчас люди стали заезжать, и там они, видимо, гулеванят, слышно.